Получилось так, что я был свидетелем 2 раза, как люди менялись. Вот, 2 раза, потому что это было в прошлом году. Я ходил в клуб, когда люди уезжали в этот лагерь, и просто был свидетелем, был в шоке от того, кто же возвращался, с какими глазами, действительно, абсолютно реально, измененные люди, в хорошем абсолютно смысле этого слова, ну, другие уже люди, вроде бы руки, ноги, но глаза вот эти вот меня очень поразили 2 раза, и мне это надоело. Я решил приехать и самому испытать вот эти вот чувства. И как получилось, что я абсолютно не пожалел, и теперь сам знаю, как это делается. И в первый же приезд и выход на первое же занятие я сам буду участником вот этого действа. Обнимашек. И получилось так, что за этот промежуток, вот у каждого наверняка время, проведенное здесь в лагере, абсолютно свое. У одних оно быстро летит, у других медленно. Вот у меня ощущение, что я уже тут месяц пробыл, вот настолько вот все это плотно, очень, и сколько раз уже я испытал, ну вот, как это вот, победительство определенное для себя. Считаю это самым ценным и важным. За этим я и приехал, и еще есть время чего-то победить. Спасибо. И всем желаю добра, счастья, мирного неба над головой. И еще раз всех увидеть в ближайшем будущем. Спасибо. Спасибо.